Так, всем привет, Фима, скажи. Всем привет. А мы что жарим, бабушка, сегодня? А, Блинчики. Сегодня мы жарим блины. Да. Мы еще только встали. Да. Матвей у нас собирается, сейчас пойдет, у него в 11:40 экзамен. Ну вот сейчас он буквально 5 минут и выходит. Дед уехал у нас на систему. Вот. Еще поставили мы варить индюшатину, да? Индюшатина там. Вчера достала. Вот, а Фима играет с собачками, да? Он наелся, Фимочка, уже. Да, они все уже наелись. И блинов там гора целая была, целый кувшин на 2 литра заводила. Так что все наелись. Остались мы. Но я буквально уже без 5. У меня 5 минут кофе выпить. Все, я побежала. Так. Поснимаю вам из этого ракурса. Не знаю, может быть, вам тоже не нравится мой бардак тут везде. Вчера просто опять комментарии написали, что у меня грязная плита. Кого это очень волнует, можете смотреть. Потому что я плиту мою каждый день. Но 5 раз в день я ее не буду мыть. Ну вот что вот людям не имется, я вообще не понимаю. Ну не нравятся вам грязные плиты, ну помойте их себе. Каждый день можете по 5 раз мыть, если вам не нравится грязная плита. А у меня тут 10 блюд готовится каждый день. Сегодня уже и блины нажарили, и все. То есть эксплуатация идет по полной. И то, что она морается, я не виновата. Специально не лью, ей-бог. В общем, этот комментарий очень нас опять сегодня, как сказать, позлил, честно говоря, потому что, ну, я не знаю, люди приходят или рецепт посмотреть, или посмотреть на мою грязную плиту. Я вообще-то здесь жить никого не заставляю, я им так и пишу. Я говорю, это же моя кухня, я вас вообще сюда не приглашаю жить, смотреть на это все. Вот. Так сказать, в реальном времени. Все равно ведь люди заходят на рецепт. Ну, смотрите рецепт. Зачем вам сдалась моя плита, на которую упало 2 макаронинки? Ну, ребенок подошел во время съемки, у меня наложил макароны вот так вот. Что у меня упали макаронины, я не заметила. В итоге вчера снимала с этими макаронинами на плите. Все, плита грязная. Ой. Ну ладно, это я так. Мне же надо высказаться куда-то, вы же знаете. Куда-то надо мне высказаться уже. Дед тоже был возмущен, говорит, ничего, она, говорит, не грязная плита, что они, говорит, говорят. Не знаю. Ладно. В общем, как-то так. Блогерские будни начинаются утро вот с таких вот неприятных всяких чтений комментариев, Поэтому я и говорю. Ну, у меня, видите, вот и сейчас бардак. А как его уберешь? Яйца вареные стоит, едят. Бабушка попросила кофе оставить до обеда допить. Помидоры сказала тоже не убирать со стола, иначе они не съедятся и заплесневеют. Это Фима сок ходит, каждые 5 минут пьет. Ой, там стоит мой кофе и яйцо лежит, потому что я так и не успела позавтракать, а сейчас уже пора обед готовить. И вот сейчас, когда все приготовлю, я допью этот кофе, я его снова нагрею в микроволновке и доем это яйцо, которое там лежит. Ну, оно попадает в кадр. Ну, ничего не поделаешь. Либо уж снимать, либо не снимать, потому что совсем себя зажимать тоже не будешь. И если тебе надо срочно поснимать ролик, да, и ну никак по времени не успеваешь при этом отдраить до блеска плиту, то приходится выбирать, либо драить плиту, либо снимать, потому что времени не остается на все. Мне тогда надо просто, я говорю, заниматься одним блогерством, больше ничем не заниматься вообще. Все готовить, все тщательно продумывать и снимать ролики. Но что будет делать моя семья при этом, я не знаю, да? В общем... Вот такие рассуждения бывают иногда. Матвей у нас убежал. Я уже отработала, сходила.
И сколько ни говори людям, что все мои ролики это чистая импровизация, никаких дублей нет, никаких специальных подготовок нет. Все равно пишут. Так. Мама, Ау. у Дима, тебя там не урони мне камеру. камера Так я включена. знаю. На я быстрые знаю. съемки. Мы же тут общаемся. Нет, не на быстрых. Так, просто я тут. Я тут салат делаю, собственно. Такая редиска неплохая, кстати, у нас продается в этом фермере, вот у того же мужичка, где я зелень беру. Вообще не горькая, вот вообще не горькая. Прям удивительно. Я говорю, видимо, поливает. В теплице выращивают, наверное, их очень хорошо поливает. Потому что когда хороший, наверное, капельный стоит какой-то полив, и листовые салаты тогда получаются очень сладкие, без горечи. И редис тоже получается без горечи. Вот. Очень неплохой. Я его сейчас тоже в салатик подкрошу. Потому что иначе он уже начнет потихоньку сочность свою терять. Все равно надо вовремя съедать. Считаю, он у меня уже, когда мы его в выходные покупали. Вот. Дед еще не приехал у нас, что-то опять его морыжит. Я говорю, уж не могут точно сказать, во сколько будут системы ставить. Подписчики, вы знаете, что у меня есть наушники? Фадея дал, да? Покупила эти наушники Фадею тогда в этом Он сказал, что мегамарте. вообще неудобно, а мне очень удобно. Да не, даже не в неудобстве дело. Я же покупала их, чтобы у него микрофон в зуме был. А в итоге он их включил, а они все равно не работают. Микрофон какой-то, говорит, надо двойник. В общем, не знаю. Да, какой-то надо специальный двойник, чтобы там подключить на компьютере и то, и другое. В общем, я в этом не понимаю. Индюшка у меня варится все еще уж. 2 часа варится, надо ее сейчас мясо доставать будет, да. Маленько подобжарю. Александр, кстати, просил показывать больше то, что мы едим. А мы, ну, как-то сейчас стараемся есть проще, да, то есть, ну, вот яйца отварные, допустим, да, то есть, ну, я имею в виду про тех, кто у нас сейчас на диете, а именно мы с Алешей низкоуглеводное питание стараемся соблюдать, вот, поэтому как-то упрощаем все, то есть, вот сейчас индейка варится, я ее сейчас достану, буквально, может, даже и не буду. Я вот себе не обжариваю сейчас, да, чтобы у меня пищеварительная система не возбуждалась. Поэтому я сейчас стараюсь ничего не обжаривать. Чего ты там опять? Конфетами хвастаешься? Ты такой хвастуша. А вот. Я просто заморозил один кубик шоколадки. Теперь не могу откусить. Вот именно. Вот я что говорила? Вот ты меня перебил опять. Вас уже ругали, что вы такие невоспитанные дети. Все время перебиваете старших. Ой. Не хочу говорить, потому я тебя перебиваю. А я уже забыла чуть равно. Я все равно забыла. У меня память-то такая краткосрочная. Сразу забываю, о чем говорю. Если сейчас в голову придет, опять скажу. А, да, про Александра, про питание там. Вот, поэтому у нас, когда, если есть что интересное, я, конечно, снимаю, а так, в основном, да, то и едим, что мясо, да, овощи. А овощи какие? Вот сейчас салат делаю зеленый, завтра капуста квашеная. Послезавтра могу кабачки потушить. Вот, и, как правило, еще, если что-то интересное, я сразу снимаю, вот, ну, вот в тот ролик, где я собираюсь, ну, типа, эти обеды на низкоуглеводном питании, что-то в этом духе сделать. Я, когда что-то интересненькое, я туда снимаю для этого ролика, поэтому сюда не снимаю, чтобы не повторяться, а то неинтересно будет. Вот.
Вообще, чем питание проще, тем оно, конечно, полезнее. Поэтому надо вот учиться, надо себя перестраивать, уходить от вот этих стереотипов наших, да, то есть мы, если женщина, то она должна тут интересно, вкусно, разнообразно готовить, да, а на самом деле вот эти все сложные тепловые какие-то обработки блюд, вообще смешивание невероятных ингредиентов, это, конечно, не совсем, может быть, где-то здоровое питание, это где-то не раздельно вот это питание, когда считается, что, да, не надо смешивать углеводы с белками, допустим, или с жирами, тем более, да. То есть, ну вот, даже вот по правилам раздельного питания, и то все вот эти сложные в приготовлении блюда, типа пельменей, они, конечно, очень вредные на самом деле. Поэтому, если уж переходить на правильное питание и стараться семью так кормить, то это все будет гораздо проще, именно в плане готовки. Вот. Ну ладно, надоело вам на меня смотреть, буду отключаться. Сейчас еще помидорки порежу, и у меня, собственно, салат готов будет. И Алеша придет уже на обед сейчас через 15 минут. Ну вот, показываю, что наварила. Потом расскажу про Матвея, он пришел сейчас. Суп пюре с брокколи, с сырочком. Так, мясо с морковкой и луком обжаренная, индейка. И варится рассольник для ребят и всех, кто ест крупы и картошку. В общем, там они присутствуют. Вот. Матвей пока ест, решил начать с десерта, а потом перейти к серьезным блюдам, да, чтобы свой стресс маленько подснять. Ну, в общем, сходил он, все, сдал экзамен, не знаю. В общем, единственное, что его смутило, то, что там ему спросили, что значит выражение «в здоровом теле здоровый дух». Вообще такое выражение, надо сказать. Мы сейчас с отцом тоже думали, как бы мы ответили. Ну, он, в общем, сказал, что это значит нормальный психический человек. Все посмеялись там маленько, я не знаю, что не смеялись, что смешного. В принципе, правильно сказал. Мы сейчас с отцом подумали, действительно, так и есть. Ну, может и нет. Не знаю, короче. Какое-то странное выражение там. В здоровом теле здоровый дух. Вообще не всегда так. Да, ведь, Матвей? Какое-то странное выражение. Ты тоже находишь? Выражение Ну ладно. Ну а так вроде бы нормально. Прочитал, пересказал, все это нормально. А описывал-то что? Картинку какую-то описывал? Да, Фотографию? да. Что там было? Да, спортсмен. Спортсмен? Ну вот, на эту тему поэтому и был такой странный вопрос. Ну ладно. В общем, все остальное нормально. Будем надеяться, по баллам нормально. Ну, говорит, кое-где допускал повторение там местоимений. Он, говорит, говорил, тавтология, говорит. Ну, я говорю, это не тавтология должна быть, наверное. Раз это просто, ну, как сказать-то. Ну, может быть, но тут же устная речь, как бы не знаю, насколько это будет учитывать. Да ладно, в общем, зачет он все равно сдал, оно идет в зачет, не зачет, поэтому зачтено, я думаю, будет 100%. А сколько там баллов? Что ты говоришь, плюсуются, они нет? К письменному экзамену. Нет, не плюсуются эти баллы. Без разницы. Ну, в общем, вот как-то так. Ладно, все, я иду есть. Салат у меня сегодня со сметаной. И Матвея буду кормить. Сейчас ему мясо с салатом. Не будешь? А что? Нет, это только суп. Суп тогда? Ну и ладно, жди суп. Сейчас уже договорится. Как мы вкусно поели. Можно и прогуляться пойти. Растрястись маленько. Хорошо. -4 уже. Теплынь настает опять, да? Привет! Привет! Такой вкусный был супец. Опять получился из брокколи. Все-таки брокколи самая вкусная капуста для вот таких супов-пюре. Прям вообще. Так, ну что? Сняли вчера снег, они весь с теплиц, видите? Помидорки хочу сделать. Так, на коньке только остался. Здесь-то дед еще убирал, здесь убрали. Вот, как хорошо вообще все. Так, ну а что такое-то? Пойди, давай быстрее шагай. Сейчас до папы дойдем.
Хоть его маленько поснимаем для разнообразия. Вот. Много снега? Ну, я считаю, да. Больше полуметра. Мама, мама, что, опять перебиваем, да? Опять перебиваем? Ты полив вот убрала же, нет? Не помню уже. Нет, вроде ты Ну не нет, так и убирала. нет, что ему стало-то. Нынче, конечно, очень теплая зима. А тут рассуждали, что не было сильно больших минусов. Дива, не упади там. Вот, и у нас даже баня ни разу не замерзала в эту зиму, хотя у нас такое бывало и не раз за зиму в те года. Вот. Потом, что ни разу дети не сидели по поводу сильных морозов, да, то есть, хотя раньше тоже такие морозы были, что там больше 30 можно в школу не ходить, и вот в этом году такого не было. Может, на дистанции сидели, не знаю. Вот, так что... Микелка. Микела, ты что, плавать пошла? Глупая. Она рванется, как молодая, а сама еле ковыляет. Давай, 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 давай. Так что зима хороша. Давай, Микелка, я тебя жду. Микелка, давай, давай. А папка пошел у нас. Давай, зашагивай. Оттяда. Шепелятка наша маленькая. Дров нету почти уже. Скоро кончится. Пора зиме кончаться. Вот он и пошел дровам не пилить, потому что в классе топить надо. И еще будет и февраль, и март. Вот. О, так у тебя тут комната-то уже опустела. Дрова-то искелила, да? Дива напугалась, убежала. Микела идет, ей вообще без разницы на твои страшные звуки. Артиста. Я говорю, Фадей, пойдешь? А он говорит, я с тобой пойду. Я говорю, я снимать буду. Будешь, говорю, в камеру попадать. Он... Так, тогда, говорит, тем более пойду. Что-то у него сегодня настроение. Сегодня у него выходной. Так сказать, не учится, зумов нет. Вот он. Ну, с утра без настроения был, что ему заняться нечем. Сейчас скинули математику. Он вроде как довольный, что сейчас будет чем заняться ему. Ой. Ну, сейчас будет шумно, шумно. Да, чурки ты большие какие-то делаешь. Но она в печку-то залезет, в принципе, у меня нормально. Да нет, не надо, она нормально залазит. Ладно, шумно у тебя, я дальше пошла. Скучно тебе без нас, но мне на работу надо уже сейчас. Я поэтому ненадолго. Вышла ненадолго. Она, шепелявка, ждет. Ждет она меня, конечно, но страшно и шумно сильно. Ой. Иду, иду. Где она? Ты там. Кто это там? Оглядывается, оглядывается, чтобы я не отстала. Скоро все начнет. Так, куда мы полезли? Куда? Надо, грязь на себя наберешь там. Уже солнце такое весеннее явно. Да, Петя? Да что вы говорите? Надо им маленько... Ой, яйцо опять выпало. Яйцо выпало, да? Ой. Так. Подстилать надо уже. Сыровато у них на полу. Надо подсыпать будет. А может тепло будет, да Калеша вообще уберет это весь наст. Надо ему будет. Хотя он это видео посмотрит, он меня услышит. Что надо уже убирать. Курица начинает влажные такие. Видно, что перо влажноватое. Так что надо чистить уже. Ну и что?
второй короб начали укладывать. Вот. Ну, там весной разберемся, куда что это сложить. Все равно снимать придется верхний слой. Он хоть и накладывает, говорит, что оно же горит, мол, утрамбовывается. Нифига, потом приходится лишнее убирать. Так, осторожнее, кустики мои не повредите. По кустам не надо, Фадея. Там у меня и абрикосы, и вишни маленькие, не надо. Идите на полянку на свою. Здесь кустики, я не надо, говорю, здесь баловать. Да, теплица-то у меня загребло, снегом замело. А у меня ведь там ящички для рассады, которая земля стоит. Так что скоро придется все это очищать. Так. Да. Так бы побегал и убежал бы, да, опять? Вот так вот. Ладно. Давайте гуляйте. С этой теплицы тоже убрали снег. Угу, весь убрали все. Но уже и не будет таких снегопадов. Фим, давай иди нормально. Дивка побежала. Ну, я туда не пойду по этим горам, барханам. Фима, я ушла домой, ладно? Все. Иди с ним играй, я ушла домой. Пусть он маленько еще погуляет. Байка, ну что не так? Дива, ты уже наполовину залезла, нельзя. Ау. Ты веселый парень, веселый такой парень. Вот что творится. Дива, ну-ка домой. Нельзя. Ну что делается-то, а? Вообще, напугали меня. Дива, нельзя к нему заходить в гости. Нельзя. Кошмар. Он тебя ведь зажмет. Фу. Пошла, я домой поведу. Пошли домой, все. Домой. Не дай бог, зажмет она его. Он ее, вернее. Микелка-то сама придет. Она сама дверь открывает, потому что я ее даже не жду. Сейчас придет, откроет. Все, давай домой, нечего к собаке лезть большой. Ужинаем мы. Недавно ходил, вот оставить. Да, 12 лет ему уже. Потому что, да? Да. 9 еще. В общем, ужинаем, рассуждаем про прививки. Сегодня прислали нам, что уже детям можно записываться в детской поликлинике на вакцинацию с 12 до 18 лет, получается. С 15 можно самому ребенку уже дать согласие, либо отказ на прививку. Вот. А с 12 до 15, в общем, родителям. Еще наливай. Ну, сейчас камеру так поставлю. Вот. Ну, я работала, сейчас только пришла, вот 5:30 сейчас. Буду сейчас тоже есть очень вкусный суп. Суп-пюре из брокколи с сыром. Сырок плавленый, специально для супа. Карат. Очень вкусно получается. Прям вообще обалдеть. Все подъели. От рассольника осталась одна память. Вот. Суп с брокколи тоже весь съели. Ну и мясо съели. Да. Все, сейчас вот только осталось это все прибирать сейчас. Ой. Но сначала я отдохну и поем. Фадей, ну что такое-то? Вот не дает он мне снимать. Говорит, мама, супа и все тут. Ладно. Это я нам с бабушкой налила. Сейчас в комнату пойду, наверное, понесу. И она там фильм смотрит свой любимый. Так. Она сегодня с семенами что-то занималась маленько, что ли, не знаю. Да. Дед сегодня пораньше приехал, он, наверное, в час где-то, да, приехал дед-то? А я Ну, вообще, конечно, замучили, слушайте. Да можешь ты меня не перебивать, а? Ну, пожалуйста. Вот один человек, который меня все время перебивает. Это что такое? Фади, держи мысли в себе. Я понимаю, что тебе срочно надо их излить. В общем, замучили в том плане, что никак не может медсестра системы делать. У него всю кисть сегодня задрала. Пыталась в кисть поставить, но, в общем, в вену вообще и не попасть. Вот как так? Вот как так? Я говорю, за 10 систем он сегодня второй день только делал системы. И то уже тошно ему. Как за 10 систем, что там будет с руками, я вообще не представляю. Что за такое?
Неужели, думаю, вообще медикам не платят, что ни терапевтов нет? На наш город надо 10 терапевтов иметь рабочих, понимаешь? У нас 2 сидит. И медсестры вот такие вот какие-то странные. Ой, все. Разведу сейчас кашу опять. Ладно, пошла. Отдыхать буду и есть уж. Так, ну вот, все. 8 час. Все перемыла только. Посуду составила, плиту вымыла. Сейчас буду яйца еще мыть. Алеша принес яйца. Вот, и перенести надо на завтра все. Расстаивать. Вот такие дела. Вроде больше новостей и нет на сегодня. Так что давайте до завтра будем прощаться. Всем пока-пока.